Всем привет, дорогие друзья! Рад приветствовать вас у себя на канале. Весной 2018 года я успешно разобрал два больших советских электродвигателя, никому не нужных. Получил с них медь, а металлолом благополучно сдал на металлоприемку и получил свои деньги. Медь тогда я не стал сдавать, она у меня все это время хранилась и ждала лучших времен. В мае 2020 года, а именно 10 числа, медь с первого электродвигателя, который был массой 78,5 кг, я переплавил в 5 вот таких вот слитков. 4 больших, примерно по 1,5 кг, и один поменьше. Кто не видел, проходите, смотрите, ознакомливайтесь. Прошел еще год. И медь с того второго электродвигателя, кстати говоря, который был массы гораздо больше, а именно 85 килограмм, но из-за того, что похоже в нем были более высокие обороты, содержал в себе меньше меди, чем предыдущий. В общем, второй электродвигатель массой 85 килограмм, который себе содержал практически 6,4 килограмма меди. Сегодня мы эту медь переплавим и получим практически такие же слитки. В этот раз я решил не делать много всяких разных слитков, а именно по 1,5 килограмма и остатки такой вот слиток. Решил взять вот такую вот здоровую изложницу. Я уже сюда один раз заливал медь. Примерно заходит 2,6 килограмма меди плюс-минус. И по моим расчетам должно получиться два вот таких вот слитка здоровых. Видео с царь слитком вы можете найти на канале. И также остатки, думаю, все вместятся вот в эту изложницу. В нее входит 1,5-1,6 килограмма, если очень сильно постараться. То есть такая изложница и вот такая вот изложница. Очень здоровая, самая здоровая изложница, что я смог найти на AliExpress. Кстати говоря, сделаны они из графита. Многие в комментариях спрашивают, и кому интересно, ссылки есть в описании. Проходите, ознакомливайтесь, покупайте, продавцы проверенные. В этот раз медь со второго электродвигателя была после обжига, обожженная, я ее специальным образом смял. Будем ее плавить. Тигель буду использовать на 4 килограмма. Он уже раза 3-4 походил. Думаю, еще походит. Столько же, как минимум. Буду всю эту медь потихоньку сюда закидывать. И будем ее переплавлять. Повторюсь, два больших слитка и один поменьше. Но относительно, конечно же, поменьше. Всю медь я достал, вот она находится в пакете, как вы видите. Ну и давайте закинем на весы, посмотрим, какова ее масса. Итак, получается у нас 6 килограмм 320 грамм, немножко, чуть-чуть поменьше, чем было. Но, возможно, я в процессе трамбовки этой меди немножко потерял. Тут да там, плюс погрешность на весах. Эту медь в процессе плавки буду потихоньку добавлять. Мне кажется также, что будет приличное количество шлака. Его нужно будет убирать. Он будет всплывать и будет часть шлака находиться на дне. Я думаю, вот этот кусочек еще закину. И для начала пойдет вот такая вот медь. Такой тигель. 6,3 килограмма меди нужно расплавить и получить слитки. Итак, встретимся на улице на плавке.
Плавка закончена, и вот они, результаты. 3 слитка, как я и хотел, 2 самых больших, самая большая изложница и 1, в который зашли остатки. Как вы видите, переливаются, красивые. Но давайте для начала я расскажу, сколько все это дело заняло по времени, будет, наверное, многим интересно. Вся плавка заняла ровно 2 часа. Первый слиток мне удалось отлить только спустя 1 час 15 минут. И уже много раз я замечал такое, что медь, которая была обожженная после обжига, она крайне тяжело и плохо плавится. Скорее всего, во время обжига в меди проходят какие-то химические процессы, после чего ее реально очень тяжело, проблематично расплавить. Ну и, конечно же, отлить из нее слиток. Я стараюсь медь не перегревать, не доводить ее до бурления или кипения. Расплавилась медь, достаю и отливаю. И также, как вы могли видеть, медь я отливаю медленно, чтобы все равномерно распределялось. Главная задача — это получить более или менее вот это вот основание у меди ровным. Ну и как вы понимаете, достаточно было отлить 1 слиток, реально 1. Печка разогрелась, потом только успевал подкидывать медь, и все хорошо плавилось, просто на ура, очень все быстро. В итоге у нас получилось отлить вот таких 3 слитка. Вот здесь это мой первый слиток. Немножко поры есть, но в общем целом я считаю, что получилось неплохо. Вот такая вот поверхность. Второй получился гораздо лучше. Масса у них приличная, у этих слитков. Ну и третий тоже хорош. Мне он очень нравится, особенно вот эта вот фактура и поверхность. Как вы видели, я их клеймил. Когда клеймил, я не использовал перчатки. На пальцах есть соли, и поэтому медь начинает окисляться. После того, как я ее поклеймил, я взял вот такой вот круг, который в любом магазине можете купить, которым я слитки чищу. И еще раз прочистил, чтобы на меди не было никаких посторонних отпечатков и медь была хорошей. Итак, дата плавки 13.06.2021 год. Слиток 1 из 3, 85 килограмм мотор. И масса этого слитка 2 килограмма 495 граммов. Первый слиток 2 из 3, 2 килограмма 474 грамма. Вот такой вот слиток. И остатки у меня получилось залить на 1 килограмм 290 грамм. Давайте с вами проверим, чтобы было все ровно, четко. Посмотрим. Весы по нулям. 2 килограмма 495 граммов. Ровно 2 килограмма 474 грамма. Ровно. И последний 1 килограмм 290 грамм. Здесь 291. Плюс-минус 1 грамм, я считаю, что это нормально. Поверхность неровная. Также хотел сказать, кому интересны клейма, изложницы, другое оборудование. Все покупал на Алиэкспресс. Все ссылки в описании. Продавцы проверенные. Получился вот такой вот результат. Очень красивые слитки. И со временем они станут вот такие вот. Тоже красивые. Этот слиток я руками не трогал, через перчатки. И за год с небольшим, давайте посмотрим, дата плавки 10.05.20 год. Он превратился вот в такой вот красивый слиток. Это патина, не что иное. Также возьмете вот этот вот круг, если взять его, пройтись, слиток будет также блестеть, как новый, как будто его только что отлили. Такая плавка, такие результаты. Вот такие вот красивые слитки. Пишите ваши комментарии. Подписывайтесь на канал, давите значок колокольчика, ставьте пальцы вверх.
поддерживайте видео. Всем огромное спасибо за просмотр. Всем пока!